Всем привет, с вами Ая, и сегодня я проведу мини-влог на даче. Так что вот, встретимся, наверное, когда я буду завтракать. А сейчас мы идем к нашим друзьям. Встретимся уже у них. А мы уже пришли. Тут шум из-за того, что косят траву. Вот, мы тут с Аленой на качельке, а это Мирон, знакомьтесь. Всем привет! Да, а сейчас мы с Кирой. Вот. Сейчас я буду есть чоколад. А сейчас мы вчетвером идем в магазин. В общем, мы уже купили себе вкусняшки, я купила себе попить. Сейчас мы идем на участок. А вот что мы сделали, чтобы когда уже стемнеет, вон тут уже закат, когда стемнеет, мы будем рассказывать страшные истории. Вот мы тут подготовились, сделаем костер, потом у нас там есть еще вода, чтобы в конце потушить его. Будем сидеть на этих деревяшках и рассказывать страшные истории. Классно. А я молодец. Первый раз в жизни разожгла сама костер. И вот мы сейчас будем рассказывать страшные истории.